Namo Vishnupadaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhaktisiddhanta Saraswati Iti Namine Vanchakalpatarupyascha Kripasindhupya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratishe Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindayai Tuasi Devyai Priyayai Keshyavasacha Krishna Bhakti Pradadevi Satyavate Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Хотела сказать доброе утро всем, но так как нас немного, просто доброе утро. Тогда просто доброе утро. Хотелось бы прочитать стих из Шримад Бхагаватам. Но так как у меня не получится читать на французском, прочитаю это Арджуна. Вот этот. Угу. Ah, d'accord. Merci. Donc c'est le verset 10 du premier chapitre du premier chant du Srimad Bhagavatam. Prayenalpa yushaksh sabhya kalavasmin yuge janaha mandar sumandamatayo mandabhagyah yupadrutaha. Ô vénérable Sutta, c'est un fait que dans cet âge de Kali, les gens ont généralement une vie courte. Ils sont paresseux dans la culture de la dévotion pour Dieu, inintelligents, très infortunés de ne pouvoir avoir l'association de purs dévots. De plus, ils mènent des vies sujettes à la misère, à la maladie et à d'autres maux. Commentaire. Shrila Vishwanath Chakravarti Thakur cite Sutta Goswami. Vous devriez m'écouter et ensuite décider par vous-même de ce qui est le meilleur. Les sages répondirent par ce verset. Ô honorable sage, tu connais ce qui est favorable pour le temps et le lieu. Dans cet âge de Kali, les gens ont généralement une vie courte. S'ils ont par chance une vie longue, ils sont paresseux pour étudier les sujets spirituels. S'ils ne le sont pas, ils sont inintelligents. S'ils sont intelligents, ils sont infortunés ou dénués d'association avec les dévots qui enseignent le plus haut but dans l'action. Même si une personne a cette association, elle demeure affligée. Et sous le contrôle de cette affliction causée par la maladie et par d'autres problèmes, elle ne trouve pas le temps pour écouter de la bouche des dévots le savoir concernant le plus haut but pour l'être humain. Même si elle l'écoute, elle ne peut pas le comprendre et accomplir ensuite des actions pour l'atteindre. Ce qui implique que tous les gens ont des mauvaises qualités dans l'âge de Kali.
Иногда очень трудно читать Священное Писание, потому что, когда ты читаешь, ты начинаешь грустить о том, что ты что-то делаешь неправильно в этой жизни. Parfois, il est très difficile de lire les Saintes Écritures parce qu'en les lisant, on se rend compte, c'est-à-dire on commence à s'apitoyer sur le fait que l'on fait quelque chose de manière incorrecte dans в этой жизни, dans cette vie. И ты читаешь и понимаешь, что да, ты умрешь, да, все очень плохо, да, все болеют, да, мы не посвящаем достаточно времени духовной практике. On lit et on comprend que tout va mal, que nous allons mourir et que l'on ne consacre pas assez de temps à la pratique spirituelle. Но при этом ты чувствуешь что-то хорошее и приятное внутри. Mais en même temps, on ressent quelque chose de bon et d'agréable à l'intérieur de soi. Потому что Кришна, он не отличен от Шримад Бхагаватам. Parce que Krishna n'est pas différent du Srimad Bhagavatam. И пускай это знание не входит в нас достаточно глубоко, в любом случае мы соприкасаемся с этим знанием, и поэтому мы чувствуем это тепло внутри нас. Et même si cette connaissance n'entre pas en nous de manière profonde, néanmoins, nous sommes en contact avec elle. Все равно мы чувствуем это тепло. Et malgré tout, nous ressentons cette chaleur. И очень многие преданные, они потом проходят процесс анарта-неврити, который занимает очень долгое время. И очень многие преданные, они находятся, грубо говоря, в депрессии. Et pendant la période d'Anartha Nivriti, qui peut prendre un temps très très long, enfin juste très long, donc il y a beaucoup de dévots qui se trouvent dans un état de dépression. И это, в принципе, логично, но они не могут вернуться к своей прошлой жизни, потому что это невозможно. Они увидели то, что лучшую жизнь, они почувствовали Кришну, они не могут быть рядом с ним сейчас, но также они не могут вернуться к прошлой жизни. Et ces dévots ne peuvent pas retourner. Ces dévots ne peuvent pas retourner à leur ancienne vie. Certes, ils ne peuvent pas non plus être avec Krishna au moment présent, mais le fait d'avoir eu une certaine expérience ne leur permet plus de retourner à leur vie, à leur ancienne vie. И сколько мы видели преданных, которые уходят, и они начинают жить жизнью как бы без Кришны, но в любом случае они возвращаются. Et combien avons-nous vu de dévots qui, ayant quitté le mouvement ou la pratique, vivent entre guillemets sans Krishna, mais d'une manière ou d'une autre, ils reviennent à Krishna en fait. Мой Гурудев Бхактивибхута Бхадана Госвами Махарадж, он приезжает 2 раза в год в Украину на 2 недели. И каждый раз все преданные, грубо говоря, его ученики, они собираются 2 раза в год, все вместе. Mon maître spirituel, Srila Bhaktivinoda Bodhayan Goswami Maharaj, vient 2 fois par an en Ukraine pour 2 semaines. Et donc 2 fois par an, donc 2 fois par an, les dévots s'assemblent et se réunissent. И мы можем видеть, что происходит в жизни у каждого преданного, потому что иногда из-за того, что мы живем в разных городах, мы не общаемся, но 2 раза в год мы видим друг друга, и ты можешь наблюдать, как люди, они изменяются, и как жизнь их изменяется. Et on peut, à ces rencontres, observer comment change la vie de ces personnes, de ces dévots, car même si on est séparés par de longues distances, parce que certains habitent dans d'autres villes, à ces 2 fois par an, on peut voir néanmoins les changements que subissent ces personnes dans leur vie. Также мы можем видеть людей и преданных, которые нарушают даже самые базовые принципы, но они все равно приходят к Гурудеву. Они все равно не могут жить без него. On y voit également des dévots, des disciples qui ne suivent
pas même les principes fondamentaux, mais néanmoins, ils ne peuvent pas vivre sans Gurudev. Поэтому все совершают ошибки, мы тоже совершали ошибки, и совершаем, и будем совершать. Но в любом случае, самое главное, что нужно понять, это то, что нужно не останавливаться. Tous font des erreurs, nous aussi, nous en avons fait, nous en faisons et nous en ferons. Mais l'essentiel est qu'il ne faut pas s'arrêter. Потому что в этом мире вы не найдете счастья просто без Кришны. Car dans ce monde, vous ne trouverez pas le bonheur sans Krishna. Можно прожить хорошую жизнь и просто истратить абсолютно все свое сукрити. On peut vivre une belle vie en ayant dépensé toute sa sukriti. Но без Кришны этого не получится делать долго. И все равно вы будете несчастливы. Mais sans Krishna, ça ne durera pas longtemps, et de toute manière, vous serez malheureux à un moment ou à un autre. Поэтому, несмотря на наши ошибки, несмотря на наши недостатки, мы должны стараться думать о Кришне и посвящать всю нашу жизнь Ему. Это не значит, что мы должны целый день делать пуджу и тому подобное. Но просто даже если мы ходим в школу, работаем, что-либо делаем, не знаю, убираем дом, в любом случае мы должны думать о Кришне, что мы делаем это для Кришны. Et quoi que nous fassions, nous devons consacrer cela à Krishna, penser à lui, mais consacrer son service. Cela ne signifie pas pour autant qu'il faut faire le puja toute la journée, mais même si on travaille, on étudie, ou on fait le ménage dans la maison, il faut se rappeler de Krishna. Потому что иначе наши действия, они будут только кармакандой, они ничего нам не принесут. Sinon, nos actions ne relèveront que du domaine du karmakanda et n'apporteront pas de véritable bénéfice. И поэтому я еще раз повторюсь, что мы должны понимать, мы должны читать книги, мы должны понимать наши недостатки и понимать, что только вайшнавы, они смогут нам помочь. Et je me répète, nous devons lire les livres et également comprendre que seuls les Vaishnavas pourront nous aider. Потому что сами со своими силами мы не сможем справиться с нашими анартхами. Car par nos propres forces, nous ne pourrons pas venir à bout de nos anarthas. И только вайшнавы, они смогут освободить нас от этого. Seuls les Vaishnavas pourront nous en libérer. И шастры говорят о том, что только вайшнавы смогут нам дать бхакти. Et les Shastras disent que seuls les Vaishnavas peuvent nous donner la bhakti. И только вайшнавы нам могут дать гуру ништху. Seuls les Vaishnavas peuvent nous donner Guru Nishtha. Поэтому я вообще хотела поговорить сегодня об вчерашних Экадаши и об дне явления Джагадиша Пандита. Je voulais parler de l'Ekadashi d'hier et également de Jagadish Pandit, du jour d'apparition de Jagadish Pandit. Джагадиш Пандит, он жил со своим младшим братом и со своей женой. Младшего брата звали Хаягрива и Хиранья. Хиранья. Jagadish vivait donc с женой. Ah, pardon. Jagadish vivait donc avec sa femme et son frère cadet, Hiranya. И Джагадиш Пандит и Хиранья, они были одними из браманов, которые молились, которые совершали аскезы, чтобы быть с Кришной. Jagadish et... Нет, они были женами браманов. Когда Кришна и Баларам просили еды, тогда жены браманов смилостивились над ними и дали им покушать. Когда браманы не хотели помогать им. En fait, Jagadish Pandit et Hiranya étaient les femmes des brahmanas qui ont donné, qui ont nourri Krishna et Balaram alors que les brahmanas eux-mêmes n'avaient pas accepté. И также Джагадиш Пандит в лиле Кришны, он танцор, он очень красиво танцует для Кришны. Et dans le Krishna Lila,
Jagadish Pandit est un danseur, il danse très bien. И в Лиле Чайтаньи Махапрабху также он очень экстатично танцевал вместе с Махапрабху. Et dans le lila de Mahaprabhu, il dansait également d'une manière extatique. И самая известная история, которую все знают о Джагадише Пандите, это о том, как маленький Нимай попросил в день Экадаши покушать неэкадашную еду из дома Джагадиша Пандита. Et l'histoire la plus connue avec Jagadish Pandit, c'était quand Nimai lui demanda, quand Nimai voulut manger le jour des Kadashi de la nourriture qui n'était pas adaptée à l'Ekadashi. Джагадиш Пандит и его жена, они были очень близкими друзьями Джаганнат Хамиши, то есть родителей Нимая. Jagadish Pandit et sa femme étaient des amis proches de Jagannath Mishra et Shachimata. И они очень испытывали родительские чувства к Нимаю. И настолько, что жена Джагадиша Пандита, она даже кормила грудью маленького Нимая. Et Jagadish Pandit et sa femme avaient une relation parentale si proche avec Nimai que la femme de Jagadish Pandit donnait même la tétée à Nimai. И так как Джагадиш Пандит, он родился в семье вайшнавов, они поклонялись Господу Вишну. Et comme Jagadish Pandit était né dans une famille de Vaishnav, ils adoraient le Seigneur Vishnu. И в день Экадаши Господь Вишну, он не постится, потому что ему это не нужно. Or, le jour des Kadashi, le Seigneur Vishnu ne jeûne pas, car cela ne lui est pas nécessaire. И поэтому сам Джагадиш Пандит, его жена, они и Хиранья, они соблюдали Экадаши, но для Господа они готовили не экадашную еду. Jagadish Pandit et sa femme eux-mêmes suivaient les Kadashi, mais ils préparaient de la nourriture non Ekadashi pour le Seigneur. И вот в один день как раз Нимай, он плакал, и никто не смог понять, чего же он хочет. И тогда они спросили, чего ты хочешь? Мы сделаем все, что угодно, только перестань плакать. Un jour, Nimai pleurait très fort, et donc on lui demanda, mais que voudrais-tu qu'on te fasse pour que pour que tu arrêtes de pleurer. Что ответил? Что ответил? Ты закончил фразу, перевод? Они сказали, мы сделаем все, что угодно, только перестань плакать. Nous ferons tout ce que tu voudras, seulement arrête de pleurer. И он сказал, что в доме Джагадиша Пандита они предлагают сегодня Экадашный Бхогу. Сегодня Экадаши, и в доме Джагадиша Пандита они предлагают Господу Вишну прекрасную Бхогу. Я хочу съесть все. Et alors Nimai répondit, dans la maison de Jagadish Pandit, on offre aujourd'hui du boga, du très bon boga, et je voudrais savourer l'offrande. И все удивились, потому что как маленький мальчик может знать, что сегодня Экадаши, что в доме Джагадиша Пандита что-то там предлагается. Et tous furent étonnés par le fait que Nimai savait que dans une maison voisine, il y avait une offrande en cours. И когда Джагадиш Пандит, он узнал об этом, о желании Нимая, он обрадовался, и он позвал его, и он отдал ему абсолютно всю бхогу, которую он предлагал Господу Вишну. Quand Jagadish Pandit le sut, il appela Nimai et lui offrit toute l'offrande. Говорится то, что он был настолько счастлив, что он сказал, что ты сможешь съесть абсолютно все. И когда Нимай, он доел абсолютно весь рис, наелся вдоволь, он начал проявлять признаки, точнее, Джагадиш Пандит и Хирани, они увидели в маленьком Нимае Кришны. Et Jagadish Pandit était si heureux qu'il dit à Nimai qu'il pourrait tout manger. Et après que Nimai a fini le dernier grain de riz, Jagadish Pandit et Hiranya commencèrent à voir en lui les symptômes de Krishna. И тогда они начали кричать «Хари, Хари». Alors ils commencèrent à crier Hari, Hari. Еще одна история
который я прочитала сегодня о Джагадише Пандите, это когда Махапрабху поехал в Джаганатхапури, Джагадиш Пандит, он был с ним на Радхаятре, и когда он уехал, закончу про Джаганатхапури и про то, что он поехал на Джаганатхапури. Donc, au moment du Ratha Yatra, alors que Mahaprabhu était allé à Jagannath Puri, il était accompagné de Jagadish Pandit. И Джагадиш Пандит, он очень привлекся божеством Джаганатхи. Et Jagadish Pandit fut très attiré par la déité de Jagannath. И это как раз был год, когда меняют божество Джаганатхи. Et c'était justement l'année où la déité de Jagannath devait être changée. И тогда Джаганнат явился во сне царю Джаганатхапури, и он сказал, что он хочет уйти с Джагадишем Пандитом. Alors, le roi de Jagannath Puri vit, le seigneur Jagannath apparut en rêve au roi et lui dit qu'il voulait partir avec Jagadish Pandit. И он сказал, что он хочет, чтобы его обернули в чистую ткань, и он останется в том месте, где он захочет. Il dit qu'il voulait qu'on l'enveloppe d'une toile propre et qu'il s'arrêterait là où il en aurait le désir. И также он сказал, что он будет очень-очень легким. Et il ajouta également qu'il serait très très léger. И так вот, Джагадиш Пандит и браманы, они взяли божество Джаганатхи и понесли его в сторону Навадвипы. Et ainsi, Jagadish Pandit et les brahmanas prirent Jagannath et l'emmenèrent en direction de Navadvip. И в одном месте Джагадиш Пандит, он ушел справить нужду, и в этот момент как раз Джаганнат, он стал быть намного тяжелее, чем обычно, и просто браман, который его держал, он не смог его держать, и поэтому он просто его поставил на пол. И когда Джагадиш Пандит, он вернулся, он понял, что здесь и будет храм Джаганатхи. Alors qu'ils étaient en voyage, à un moment, Jagadish Pandit alla satisfaire ses besoins, et Jagannath devint de plus en plus lourd, et le brahmana qui le portait ne put plus soutenir la charge, et il le posa par terre. Et en revenant, Jagadish Pandit comprit que donc à cet endroit-là, il y aurait un temple. И они построили храм на берегу Ганги. Этот город называется Чагдах. Ты читал сегодня? You know the city where is Chagdah or something? Where is this deity of Jagannath? Oui, que tu as quelque chose, mais... It's near Navadvip. Yes, but in Bangladesh, I think it's Yashoda. It's something with Chagdah or something. Можешь перевести? Donc c'est une... Это город, ты сказал? Это они построили храм на берегу Ганги, и это место называется, по-моему, Чагдах. Et ils construisirent donc, ils fondèrent un temple au bord du Gange et un endroit qui s'appelle Tcha quelque chose. Потому что то, что я читала, это место, оно было уже до этого известно. Et d'après ce que j'ai lu, cet endroit était déjà réputé auparavant. И оно было названо в честь колеса, которое остановилось там и застряло от колесницы, когда царь, как же это его имя, когда он приносил Гангу на землю. Кто приносил Гангу на землю? Переводи. Donc, что там колесо колесницы было? В честь колеса, которое застряло, колесо от колесницы, которое застряло в земле на этом месте, когда переносили Гангу на землю. Donc cet endroit était déjà réputé car une roue d'un char était rentrée dans le sol lors de la descente du Gange.
И также Джаганат, божество Джаганатха, он нас попросил не проводить Радхаятру, но проводить, грубо говоря, Абхишеку, то есть каждый год его купают. Et la déité de Jagannath Купание, не говори Абхишеку, просто купание. demanda à ce qu'il n'y ait pas de Ratha-yatra, mais seulement un bain. И этот храм, он существует до сих пор. Ce temple existe encore de nos jours. И также каждый год отмечают день явления ухода Джагадиша Пандита очень сильно, большой фестиваль делают. Et là-bas, on fête il y a un très grand festival pour l'apparition et la disparition de Jagadish И в Pandit. этом храме до сих пор хранится, получается, палка, которая помогала нести Джаганатха и которую держал Джагадиш Пандит. Et dans ce temple est toujours conservé le bâton qui servit à transporter Jagannath et dont se servait Jagadish Pandit. И каждый год они выносят, чтобы люди смогли получить даршан. Et il est exposé publiquement tous les ans pour que les gens puissent en avoir le darshan. Также хотелось бы рассказать про вчерашние Экадаши, Je voudrais maintenant également parler de l'Ekadashi d'hier, потому что вчера были Путрада Экадаши. car hier c'était Putrada Ekadashi. Я думаю, Ларита Сакена с утра объяснила, потому что каждое утро Экадаши мы читаем историю об этих Экадаши. Et hier, Laïta Saki a expliqué, a lu l'histoire de cet Ekadashi, car pour chaque Ekadashi, nous lisons l'histoire associée. И Путра означает сын. Putra signifie fils. У меня есть две истории, очень удивительные, и просто не рассказать их по поводу Путрада и Экадаши будет, грубо говоря, грехом. J'ai trouvé deux histoires tout à fait étonnantes sur le Putrada Ekadashi, et ne pas les raconter serait presque un péché. Первая история — это история, которую я услышала от моего Гурудева, от Бадайна Махараджа. La première histoire, je l'ai entendue de mon maître spirituel, Bodhayan Maharaj. Он рассказывал о том, как он в первый раз приехал в Дели, и у них тогда не было места, где проповедовать и так далее, и они просто проповедовали в парке, они сделали программу. Il raconte, c'était la première fois qu'il était allé à Delhi, et il n'avait pas encore d'endroit où prêcher, et il prêchait dans un parc. И в конце программы пришла к нему одна женщина, и она начала у него просить: «Дайте мне благословение, чтобы у меня был сын». Et à la fin du programme, une femme vint le voir et lui demanda des bénédictions pour obtenir un fils. Она говорила о том, что у нее уже долгое время они пытаются с мужем иметь ребенка, но у них не получается. Elle disait que depuis un certain temps, elle essaie avec son mari de concevoir un enfant, mais n'y arrive pas. И Гурудев сказал, что мы не волшебники, мы не такого рода браманы. Ce à quoi Gurudev répondit: nous ne sommes pas des magiciens et nous ne sommes pas des brahmanas de ce niveau. Потому что в нашей ачарье они желают не то, чтобы все имели сыновей, а не материальных благ, а они желают, чтобы все имели Кришна Бхакти. Parce que nos acharyas ne désirent pas que tout le monde ait un fils, mais que tout le monde ait la Krishna Bhakti. И она очень сильно плакала и не хотела уходить, она просила еще раз и еще раз. Et alors elle se mit à pleurer très fort et lui demanda encore et encore. И тогда он сказал: ну вот, смотрите, скоро Путрада Экадаши, и как раз если вы будете соблюдать Экадаши правильно, вы сможете иметь сына. Alors il lui dit, justement, bientôt va arriver le Putrada Ekadashi, et si vous suivez cet Ekadashi, vous pourrez avoir un fils. И он рассказал ей, как правильно соблюдать Экадаши, когда поститься, когда не поститься. Также он ей сказал, что нужно ухаживать за Туласи. Il lui expliqua comment suivre cet Ekadashi, à quel moment jeûner et ne pas jeûner, et également qu'il fallait s'occuper de Tulasi. И на следующий год, когда Гурудев приехал, они уже были
в другом помещении, уже не в парке, в более уютном месте. Et quand Gurudev arriva l'année suivante, il n'était déjà plus dans un parc, mais dans un bon local. И он как раз давал лекции, и потом тоже в конце приходит какая-то женщина с ребенком на руках и говорит: это ваш ребенок, это ваш ребенок. À la fin de donc c'était lui toujours qui donnait la conférence, à la fin de laquelle une femme vint le voir et avec un enfant dans les bras et lui dit: c'est votre enfant, c'est votre enfant. И, естественно, все вокруг, они посмотрели, что это саньяси, и как он может иметь ребенка. Et les gens tout autour se posèrent la question: mais comment lui, étant un sannyasi, peut-il avoir un enfant? И Гурудев, он был обескуражен. Gurudev était aussi quelque peu découragé. И он сказал: нет, это невозможно, это не мой ребенок. Et il répondit: non, ce n'est pas possible, ce n'est pas mon enfant. И тогда она ему напомнила об этом случае год назад, и она сказала, что благодаря вам, благодаря вашим благословениям, Господь дал нам ребенка. Alors elle lui raconta ce qui était arrivé l'année passée et ajouta que grâce à votre bénédiction, Благодаря благословению. Oui, grâce à votre bénédiction, j'ai pu avoir un enfant. И вторая история касается человека, которого вы уже не понаслышке знаете, это Гурананда. Et l'autre histoire, elle concerne une personne que vous connaissez assez bien, c'est Gaurananda. Я думаю, вы слышали о том, что он был усыновлен. Je pense que vous savez qu'il a été adopté. И это очень удивительная история, потому что он родился в семье преданных, и его усыновила семья преданных. Et c'est quelque chose de très étonnant parce que il est né dans une famille de dévots et il a été adopté par une famille de dévots. Потому что его биологическая мать, она не могла просто содержать ребенка, но она, так как она была преданная, она понимала, что она не может убить его, она не может сделать аборт. Et sa mère biologique n'avait pas les moyens de maintenir son fils, mais étant dévote, elle savait qu'elle ne pouvait pas le tuer, par exemple, par avortement. И как раз родители Гурананды, они решили помочь ей, потому что они хотели иметь ребенка, но у них также не получалось. Et les parents de Gaurananda décidèrent de l'aider, car ils avaient eux-mêmes le désir d'avoir un enfant, mais ils n'y arrivaient pas. И так вот, Гурананда, он рассказывал о том, что его отец, он специально, чтобы иметь сына, он совершал Путрада Экадаши, то есть он следовал очень сильно именно на Путрада Экадаши. Et Gaurananda racontait que son père, justement pour avoir un fils, suivait très strictement le vœu de Putrada Ekadashi. И вот как раз через какое-то время Гурананда, он как раз и родился в Путрада Экадаши, как раз в этот день. Et après quelques temps, Gaurananda vint au jour, justement, le jour de Putrada Ekadashi. И поэтому мы можем видеть, что если мы следуем Экадаши, они нам могут дать абсолютно все. Nous voyons donc qu'en suivant Ekadashi, on peut tout obtenir. И об этом говорят абсолютно все вайшнавы. Tous les Vaishnavas nous le disent. Но мы должны быть осторожны со своими желаниями. Mais nous devons faire attention à nos désirs. Потому что мы совершаем Экадаши не для того, чтобы иметь какие-то материальные блага, мы совершаем Экадаши для того, чтобы удовлетворить Кришну. Car nous ne suivons pas Ekadashi pour obtenir des biens matériels, mais pour satisfaire Krishna. Единственное желание, которое нам желательно бы иметь, это только духовное желание. Et les seuls désirs qu'il nous serait favorable ou profitable d'avoir, ce sont les désirs spirituels. Ну и как мы начинали читать сегодня с Шримад Бхагавата, мы понимаем, что все равно мы не стремимся так сильно к Кришне, у нас нет такого большого желания. Mais comme nous l'avons lu tout à l'heure dans le Srimad Bhagavatam, nous
nous ne sommes pas si attirés par Krishna en fait. Поэтому мы должны пытаться продолжать нашу духовную практику и никогда не останавливаться. C'est pourquoi nous devons nous efforcer de continuer notre pratique spirituelle sans jamais s'arrêter. Мой Гурудев, он говорил о том, что если у вас нет отношений с кем-то, у вас не будет желания служить. Mon maître spirituel disait si vous n'avez pas de relation avec quelqu'un, vous n'aurez pas non plus le désir de le servir. У нас не будет вдохновения. Et nous n'aurons pas l'inspiration de le faire. И это вдохновение нам могут дать только вайшнавы, общество вайшнавов. Cette inspiration ne peut nous être donnée que par la société, la communauté des Vaishnavas. То есть мы сейчас находимся в процессе, нам нужно Шраванам, Киртанам и Вишну-смаранам. И все 9 видов преданного служения. Nous nous trouvons actuellement dans le processus, en particulier Shravanam, Kirtanam, Vishnu-smaranam, etc., les 9 processus de la Bhakti. Нам бы хотелось завтра уже быть парамахамсами и быть уже играть там с Кришной где-то. Nous voudrions peut-être dès demain être Paramahamsa et jouer avec Krishna. Но как раз для этого и существует Шримад Бхагаватам, который говорит о том, что нет, вот ты сейчас находишься в такой реальности, и тебе нужно сделать вот это, вот это и вот это, чтобы достичь твоей цели. Mais pour cela, existe le Śrīmad Bhagavatam qui nous dit non, en ce moment tu te trouves à ce niveau-là, et pour atteindre tel but, tu dois faire ça, ça et ça. Но настоящую суть Шримад Бхагаватам мы сможем услышать только если мы будем слушать Шримад Бхагаватам от чистого преданного. Mais la véritable essence, nous ne pourrons saisir la véritable essence du Śrīmad Bhagavatam qu'en l'écoutant de la bouche d'un pur dévot. Сами мы не можем сделать ничего. Seuls, nous ne pouvons rien faire. Поэтому всегда находитесь в обществе вайшнавов. C'est pourquoi essayez de toujours être dans l'association des Vaishnavas. И никогда не останавливайтесь в своей духовной практике, даже если это трудно бывает иногда. Et ne vous arrêtez jamais dans votre pratique spirituelle, même si parfois cela peut être difficile. Кора Прамананте. The village is Chakdaha. Chakdaha. So you were right. letter. I was also right because the village of Chakdaha is next to the city of Jeshwar. So this is called the district of Jeshwar. Because I read today in the morning, that's why I remember that it's Chad